Да, друзья, вы знаете, как я люблю камин. И уже много лет живу только там, где есть камин. И вот я переехала в новое место обитания, где также есть камин. Поэтому, друзья, скоро я объявлю цикл наших с вами встреч у камина. И, кстати, буду приглашать интересных людей, и мы уютненько усядемся возле камина, зажжем огонь и будем обсуждать что-нибудь интересненькое и делиться секретами. Подписывайся на канал и с удовольствием увидимся с тобой в наших выпусках.